Всем привет! В сегодняшнем видео приготовлю луковый сироп. Лекарственное средство. По вкусу, конечно, полная дрянь, но от кашля помогает, реально помогает. Для приготовления сиропа понадобится 2 луковицы среднего размера и 2 столовые ложки сахара. И немножко времени еще. Лук нужно очистить и нарезать максимально мелко. Так, все, с луком я закончил. Теперь нарезанный лук нужно отправить в отдельную емкость, банку. Всыпаем сахар, 2 столовые ложки. Все хорошенько встряхнуть и оставить настаиваться несколько часов. Часа 2 будет достаточно. Два часа прошло, сироп пора отфильтровать, поэтому берем отдельную емкость и фильтруем через сито. Запах тоже, конечно, очень не очень. Хранится сироп где-то сутки, употребляется 6 раз в день по 1 чайной ложке. Оставшийся лук можно просто обжарить и съесть. Ну тогда нужно будет посолить, поперчить масло. Либо обжарить и использовать как топпинг, заправку к пюрешке, мясу. Или с тем, с чем вы предпочитаете жареный лук. Жареный лук штука вкусная, а вот этот сироп нет. Запах просто отвратительный. Ну лекарство, такая дрянь. А у меня все, подписывайтесь, ставьте лайки, дизлайки, пишите комментарии. Всем пока.